Арина Орлова, Колтыши, Ленинградская область. Метель. Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь березки и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью, меж белых берез бродит в туманном сиянье мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, в мерзлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез смотрит в безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлют в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, ни степи кругом, бродит мороз на погосте глухом.